дорогие друзья, подписчики и люди, которые меня смотрят. С вами я, Виталик, со мной Полина. Привет. Опять одна. И мы решили вдвоем заснять продолжение челленджа «Пойми меня без слов». Вторая часть. Поэтому правила вы уже знаете. Мы переходим к самой игре. Выбираем начать игру. Уже 2 игрока. Мы будем выбирать другую категорию. Мы будем выбирать разное. Разное. Также не забудьте подписаться на канал. Мой тоже. Играть. Так, держи. Теперь еще знал, что это такое. Вырубай. Я не знаю, что такое Гибралтар. Что это такое? Давай, дальше. Ладно, разное. Нет, давай лучше зоопарк. Это понятно. Ну, давай. На. Сидею. Птица такой, хвост у нее большой, яркий. Птица такая. Я знаю, что это И птица. что это птица? Такая с хвостом большой, яркий. Я знаю, что это птица, но название. У нее еще хвост большой, яркий. Да я знаю я. Блин. Да. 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 Я чуть не убила твой телефон. Нет. Ты не знаешь, что такое? Нет, я знаю, но это животное описать нельзя, так как если назову это слово, то оно уже описано. Ванечка? Нет. В парке так, это самое. Рустам еще в прошлом видео себя показывал. Макака? Почти. Обезьяна обычная, да? Я выиграла. Еще попробуем по 4 раза. Это идет твой 3-й раз. Я от 4 до 11 считаю. Как обычно обзывают человека, когда он совсем тупой? Тупой. Нет. Дебил. Животное такое, на лошадь похоже. Еще обзывают, ну ты... Осел. Да. Объяснила понятнее. Можно уже сразу догадаться. Чтобы ты знал, что его вызовут. Да. Ты не знаешь, что это такое? Нет, я знаю. Ну, она рогатая. Олень. Нет. Косуля. Это такая зеленая маленькая. Вроде жабы. Лягушка? Рогатая? Ух ты. Познаем новые животные. Новых. Рогатая. Лягушка разве рогатая? Рогатая лягушка. Представляю, хотел бы посмотреть. Сигнал потерян. Я не знаю, что это такое. Барибал какой-то. Барибал? Я не знаю, что это такое. Молчи. Не говори ничего. Лучше просто продолжим. Я даже не собирался ничего говорить. Твой, ты ж не угадал. Царь зверей. Да, лев. Лев. Да. Лев. Да. Я знаю. Осел. Царь зверей. Царь. Это рыба.
зубная щетка. Ёршик. Нет. Ёрш. Нет. На щи. Щука. Щи. Щ и и. Ну, щи. Щи. Щетин. Да. Щетин. Щетин это не рыба. Что это? Насекомое. Я знаю. Насекомое. Человек, который не знает, что такое щетин. Бывает же. Птица такая глухая. Глухая. Да. Дальше. У нас по 2 попытки осталось. После чего будем завершать наш челлендж, потому что некоторым надо делать уроки. Что это? Они вот не Я не вижу нифига. А... Что это? Пол. Кан. У него бомбит пукан. Давай. Что Нет, это? пол. Пол. У-у. Ну это... У-у. Быстрее. Нет, ну это животное какое-то, это я точно знаю. Пугай. Это не насекомое. Нет. Это вроде бы что-то с котами связано. Вроде бы. Пантера. Нет, пу. Пума. Да. Ну, то есть фирма Пума того. Все, последняя попытка у меня и у него. Животное, которое муравьев ест. Да. Да. Так. И моя последняя попытка. Да, не Да. представишь. Блин, давай угадывай. А что ты угадываешь, если я угадываю? Сигнал потерян, да? Это птица. Опять птица, скажи. Она летает над... Вроде бы. Ласточка. Нет, она вроде бы летает над буйками. Вроде бы. Чайка. Да. Чайка вообще-то над водой летает. Вообще. Ну это все. Сверху. Ну вот и все. На этом наш челлендж подошел к концу. Всем пока. Подписывайтесь на нашу страницу ВКонтакте и ставьте лайки под этим видео. А также я ставлю в описании ссылку на страницу Виталика. И на канал Виталика. Так. Вот, поэтому тоже заходите, подписывайтесь. Это видео тоже будет у меня на канале. Поэтому тоже переходите по ссылке и...